За стежка із школи додому стелиться. де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька, де замість того, щоб кіно? Перевіряє служити Скоро прийде весна, вибори пройдуть і мене після комісії до армії восьму, та я не буду вести тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти вчити. З того, щоб в кафе піти, все теж перевіряєш зашити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти. Моя соля світова, звідки виглядати, де тебе знайти вчителька мікрорайону, нашого жителька, ти замість того, щоб в армію піти, судиш, перебіряєш, зошити вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, все перебіряєш зошити Ты проверяешь, что же ты, учителька Микрорайону нашего жителька Ты заместо того, чтоб куда-то сам даже проверяешь, что ты Пансионат Незабудка. Я директор пансионата Незабудка Леонова Мария Касьяновна. Расположены мы в поселке Затока Одесской области на Будакской косе. В пяти метрах от моря расположены здания и сооружения, в которых отдыхающие отдыхают и с очень хорошим настроением уезжают домой. Мы находимся в номере корпуса номер четыре. Деревянное здание, в котором имеются все удобства, начиная с ванны, заканчивая кондиционером. И хочу сказать, что цены мы в этом году не меняли, так как в прошлом году не особо были высокие цены у нас, начиная от 40 гривен до 250 с питанием. 40 гривен, конечно, без питания, 250 гривен с питанием. Средняя цена 150, которые можно отдыхать в домиках с удобствами. Тоже имеется э, телевизор, холодильник, удобства необходимые, э, вода, э, санузлы. И Люди, которые приезжают к нам на отдых, база разнообразная, люди очень довольные. Я хочу сказать, что мы принимаем людей с животными, с собаками. Но, конечно, с детьми это вопросов нет. На детей у нас небольшая скидка в пределах 10%. Вот. И если вы, допустим, два человека в двухместный номер, то ребенок у нас третий может спать с родителями без оплаты. Пользоваться только коммунальными услугами это в пределах 20-30 гривен в сутки за ребенка. Ну и естественно, если с питанием, то нужно оплачивать питание. Я думаю, если вы нас посетите, вы не пожалеете, потому что от самого бедного и до богатых людей могут найти у нас соответствующие номера. Милости просим, мы будем очень рады с вами встретиться и вас красиво, с пансионата Незабудка, с большим настроением и здоровьем провести ваши э, очаги семи, семей. Приезжайте, мы всегда будем рады вас видеть и встречать. скажу спасибо, случилось за это, что передо мной появилась ты. Я свое смущение приукрасил шуткой и еще подумал про себя тайком, что тебя назвал бы только незабудкой, голубым и нежным. Солнечным светом. Незабудка, незабудка Иногда одна минутка, иногда одна минутка значит больше, чем года. Не забудка, не забудка. Сказки я живу как будто и тебя я не забудка, не забуду никогда. Выпала, что пришлось расстаться, даже твое имя неизвестно мне, только остается мне с тобой встречаться, звездными ночами, да и по сне. Я стою, волнуясь, телефонной будки, телефон твой где где нашли друзья. Набираю номер Здравствуй, незабудка Как всю жизнь хотел бы Звать тебя лишь я Незабудка, незабудка Иногда одна минутка Иногда одна минутка Значит больше, чем года незабудка Незабудка незабудка, незабудка, иногда одна минутка, иногда одна минутка, значит больше, чем года. Незабудка, незабудка, в сказке я живу как будто, и тебя я не забудка, не забудка.